Всем привет! Сегодня буду делать торт с вишневой прослойкой и йогуртовым муссом, который очень часто использую и в других своих тортах. И коржи я буду делать ванильные. Основу для данного рецепта я взяла от шоколадных коржей из торта «Черничные ночи». Просто немного изменила ингредиенты, и я надеюсь, эти изменения вам пригодятся. Итак, начинаем готовить. Начинаем с бисквита, и для бисквита мне нужно будет яйца, растительное масло без запаха, мука, крахмал, разрыхлитель, кефир. Сюда же в кефир я уже добавила соду, сахар, ванильный сахар. Можно заменить на ванилин, на экстракт ванили, на ароматизатор ванили. Это уже на ваше все усмотрение. И соль. Сразу смешаем друг с другом сухие ингредиенты. В кефир комнатной температуры, как я уже говорила, я добавила соду. Это пена, как раз вот реакция от соды. Соединение с кислотой, вот такая вот пенка получилась. Добавляем сюда растительное масло. И в одном из видео я уже также говорила, я предпочитаю растительное масло подсолнечное с добавлением оливкового масла. Мне кажется, это самое хорошее получается. В яйца добавляем полностью весь сахар и ванильный сахар и ставим взбиваться на самой большой скорости миксера. Взбиваем в течение 5-7 минут. Теперь миксер мы ставим на самую маленькую скорость и по очередности будем добавлять жидкие и сухие составляющие теста. Вот такое жидкое тесто у нас получается. Можно приступить к подготовке форм. Я буду выпекать сразу в двух формах 20 см в диаметре. Перенесла в форму. Как я уже говорила до этого, у меня формы 20 см в диаметре, но по факту получается 18-сантиметровые коржи. Дно формы я застилаю всегда пергаментной бумагой. Получилось, что на каждую форму у меня ушло по 450 граммов теста. Духовку я разогрела уже до 180 градусов. И теперь мне необходимо каждую форму накрыть фольгой. Делаю я это для того, чтобы у меня не были коржи-вулканы, а были вполне такие симпатичные, почти ровные коржи. Все, выпекались у меня коржи 40 минут. Я уже даже не проверяю шпажкой. Просто ставлю таймер на 40 минут. Немного даем остыть в форме. Фольгу сразу лучше снимать, сразу после того, как вы вытащили формы из духовки. Остывать они у меня будут на решетке, либо можно это вот на доске делать, вниз шапкой. Так как я эти коржи делаю заранее, то есть собирать я торт буду только завтра, после полного остывания я их заверну в пищевую пленку и отправлю в холодильник. Так они станут более влажные и послушные, что ли, так скажем. А потом уже будем разрезать перед сборкой прям. А пока также заранее я могу приготовить вишневое конфи. И для него мне понадобится вишня замороженная, крахмал с сахаром, желатин. Замочила в воде, и он уже набух. Сразу прям в сотейнике перебиваем блендером замороженную вишню. Нам нужно сделать пюре. Все, перебили. Перебивать ягоды блендером лучше, когда они в полуразмороженном состоянии. Так меньше брызг будет. Сюда же отправляем сахар с крахмалом, все перемешиваем и ставим на средний огонь. Смесь закипит. В общем, у нас смысл такой, что нам не нужно ее уварить, нам нужно, чтобы полностью сахар весь растворился и вот эта масса немного загустеет. Это будет от добавления крахмала как раз таки. Получается, что после закипания прошло где-то минуты полторы, и вот масса немного загустела. Нам теперь необходимо ее остудить до 60 градусов. И в это время можно в микроволновку отправить желатин растопиться. Все, масса наша вишневая остыла. Примерно она сейчас 58 градусов. И мы сюда растопленный желатин вводим и постоянно мешаем. Теперь нам необходимо, чтобы наше конфи немного подостыло, и затем мы уже перельем в форму. Форма у меня сейчас в данном случае 20-сантиметровая. Это конфи я делаю для другого торта, с такой же прослойкой у меня будет на этой неделе торт. Для моего же торта конфи в 16-сантиметровой форме, в такой же, также затянутой пищевой пленкой, застывает уже. Я его сделала, пока пеклись коржи. А на видео решила снять вот то же самое, все то же самое, только количество ингредиентов меняется. Здесь чуть больше на 20-сантиметровую, на 16 чуть меньше. В описании я укажу, конечно же, количество ингредиентов, которые нужно для 16-сантиметровой формы. Немного подостыло и заливаем. Этот слой у меня будет замораживаться, поэтому отправляю я его в морозилку. Лучше всего использовать деревянные подложки для вот таких вот как заготовок, так скажем.
Потому что если вы будете использовать стеклянную, у вас очень трудно будет пищевая пленка отходить потом в замороженном виде от стеклянной подложки. Отправляем в морозилку полностью застыть. У нас наступил следующий день, и прежде чем приступить к сборке торта, мне нужно приготовить йогуртовый мусс. И для него мне потребуется сахарная пудра, набухший желатин, йогурт. У меня йогурт с вишневой добавкой, и жирность у него 2,9. Если вы будете брать нейтральный йогурт, то есть без каких-либо добавок, то количество сахарной пудры немного увеличите, примерно где-то на 15 граммов. И жирные сливки. Йогурт должен быть комнатной температуры, желатин нам необходимо растопить в микроволновке. После того, как растопили желатин, дадим ему немного подостыть и тонкой струйкой введем, постоянно помешивая в йогурт. Отставляем в сторонку и переходим к сливкам. Жирные сливки охлажденные будем взбивать, как обычно, до плотного состояния вместе с сахарной пудрой. Начинать взбивать нужно с самой маленькой скорости, постепенно ее увеличивая, и так до плотного состояния сливок. Все, взбили, и теперь, сейчас со стенок соскребем, ставлю миксер на самую маленькую скорость и ввожу туда йогурт. Все, можно подготавливать форму, где мы будем собирать торт. Торт буду собирать в кольце. Борта я проложила пленкой от сахарной бумаги, они просто повыше, поэтому мне удобнее, нежели ацетатная пленка, потому что самая высокая ацетатная пленка у меня 10 сантиметров всего. Коржи я разрезала, они у меня пролежали ночь в холодильнике в пленке. Вот такие вот, они очень послушные, кстати, эти коржи, и мне кажется, идеально могут подойти для 3D тортов. Прослойка моя вишневая готова уже, она у меня замороженная, то есть мне в таком виде ее будет удобней класть на корж. Вишневая прослойка у меня будет в середине торта, поэтому самый первый у меня будет просто йогуртовый мусс. Самый первый слой. Коржи очень влажные получаются, пропитки абсолютно не требуют, они возьмут достаточно пропитки с мусса, пока будет застывать он. Вот такой вот вишневый пласт у меня получился. Немного добавила мусса прямо на корж, и сейчас уложу аккуратненько, ровно. И сверху также добавлю мусс. Высота торта получается 12 сантиметров, достаточно высокий. Диаметр у него 18 сантиметров. Вес я укажу в описании. Он такой высокий получается за счет именно такого широкого среднего слоя у нас с начинкой, то есть с прослойкой вишневой. Отправляем в холодильник примерно где-то на 5-6 часов. Как раз у нас мусс схватится, и вишневая прослойка, она как раз подтает, и уже будет то, что нужно. Затем начну оформлять торт. Оформление и разрез этого торта вы увидите в следующем видео. А я, как всегда, желаю вам удачи в ваших начинаниях. Всего вам самого-самого доброго.